Всем привет, меня зовут Лиля, и сейчас вы смотрите первый выпуск моего трипа. Я просто обожаю путешествовать, и примерно поэтому я решила создать свое шоу, в котором я вам буду рассказывать про свои путешествия. Но у меня будет одно маленькое условие. Во время каждого трипа я должна буду посетить топ-10 достопримечательностей этого города, которые я найду в интернете. Ну, знаете, когда забиваешь, что посмотреть в этом городе, и первую пару ссылок, которые вам вылазят, это топ-10 и топ-20 достопримечательностей этого города. И мне будет совсем не важно, где она находится, что это за достопримечательность, я просто должна буду это посетить. И мое шоу будет состоять из дней. Каждый день я буду рассказывать, что я посетила, что у меня произошло в этот день, а в конце видео я поделюсь своими общими впечатлениями, расскажу вам про этот город, расскажу, что мне понравилось, что мне не очень понравилось, и, естественно, поделюсь тем, сколько это все стоило, сколько для меня стоил перелет, сколько для меня стоило проживание и всякие остальные мелочи, на которые я тратилась в этом городе. Но сейчас вы сможете увидеть прямо на экране тот самый топ-10 достопримечательностей, которые я посещу в этом выпуске. В этот раз я летала в Екатеринбург. Пока что все мои путешествия будут по России, но как только я выйду на следующий уровень, то это будет не только по России, но и за границей. Так что, если вам интересен этот формат, то продолжайте смотреть, и мы начинаем. К сожалению, коронавирус все-таки точно может внести изменения в любое путешествие, потому что прямо за пару дней до вылета мне отменили рейс и туда, и обратно, и поэтому в Екатеринбурге оказалась где-то только в 4 часа утра, поэтому не буду скрывать, половину следующего дня я просто тупо проспала, и у меня хватило сил только на вечерний променад. Всем привет! Сегодня я вышла на вечерний променад, гуляю по центру города, улица Ленина, все как обычно во всех постсоветских городах, основная центральная улица, сзади меня памятник основателям этого города Екатеринбург, и пока что просто гуляю, осваиваюсь, мой первый день сегодня здесь. Всем доброе утро, сегодня день третий, я пришла в музей Бориса Ельцина, в бизнес-центр на улице Бориса Ельцина. И пока музей закрыт, сейчас 9:50, я решила позавтракать. Сейчас я вам покажу, как выглядит вид, чаек, сырники. И что самое удивительное, это все стоило 180 рублей. Так что день начинается прекрасно. Первый музей в Екатеринбурге, который я посетила, это был музей Бориса Ельцина, который находится в Ельцин-центре. Вообще Ельцин-центр — это такой огромный бизнес-центр, в котором находится не только галерея и музей, но и всякие офисы, рестораны, кафешки, так что при огромном желании там можно провести прям правда целый день. Он огромный, светлый, современный, в общем, очень красивое здание, как внутри, так и снаружи. Что могу сказать о музее? Музей современный полностью, он полностью интерактивный, все можно посидеть, послушать, пощупать, посмотреть. Можно посмотреть на панораму реки Исить через панорамные окна, можно послушать речи настоящие через наушники Бориса Ельцина. Можно самому записать эти речи и потом получить ее либо на диске, либо через e-mail. Так что я провела там 3,5 часа, и я точно уверена, что это не предел. Для тех, кто хочет послушать экскурсию, есть бесплатное приложение, в котором есть аудиогид, и я дальше в конце видео прикреплю скрин с этим приложением. Вы встаете на специальную точку на полу, и у вас автоматически начинает играть аудиогид. Арт-галерея, к сожалению, мне не очень понравилась, возможно, проблемы в выставке, но она стоила недорого, поэтому я не особо расстроилась, но как-то так. Я сейчас провела целых 3,5 часа в бизнес-центре Ельцин, ходила в музей, посвященный Борису Николаевичу, потом ходила в арт-галерею. Все понравилось, рекомендую 100%. И прямо когда ты выходишь из бизнес-центра, есть вот река Исить, которая сейчас замерзла. Когда я сюда шла, я обратила внимание, что очень много людей ходят по реке, по льду. Не только в этом месте, а в принципе. Поэтому я не могла пройти мимо и не попробовать этот лед сама, что на нем правда можно стоять, и все безопасно. Когда я не стояла на льду так, чтобы на нем можно было кататься, это река, я стояла только на пруду у себя в Москве, здесь нет.
Ну что ж, наконец-то я до него добралась. Сзади меня находится храм на Крови. Я сейчас пойду поближе к нему, осмотрю его снаружи. Если будет возможность, зайду еще и внутрь. Все, что будет можно, я вам покажу. Но лично для меня церковь представляет меньше интерес, чем тот же самый центр Бориса Ельцина. Но это, опять же, сугубо личное мнение. Снаружи красиво. Посмотрю, что внутри. Снимать внутри было нельзя, но когда вы будете там, не забудьте подняться в верхний храм. Именно там находится вся красота. Конечно, очень круто, что большинство достопримечательностей, правда, совсем близко. Вот оттуда я сейчас пришла, там был бизнес-центр. Храм на Крови находится прямо здесь. Прошу прощения, что показываю пальцы, но мне так удобно. И сзади меня находится плотинка, которую, надеюсь, я вам сейчас покажу. Дом Севастьянова. То есть большинство достопримечательностей, это я уже 5 штук назвала, они находятся очень рядом друг с другом. И это все самый центр. Все-таки Екатеринбург точно оставляет от себя приятное впечатление, потому что, с одной стороны, он современный. Мы видели суперсовременные здания, дома. Я просто очень люблю квартирные жилые дома, которые выглядят красиво и современно. Это вот прям моя слабость. И с другой стороны, мы видим вот прям... Сейчас я покажу. Сзади меня не самые современные дома, но они очень вписываются в архитектуру города, в само понятие Екатеринбург. Знаете, мы можем слышать Екатеринбург, что это такой суровый город с холодным климатом. Вот сейчас 4 часа дня, но... Нет, прошу прощения, давайте я посмотрю, сколько времени. Сейчас 2,5 часа дня, 2:30. И я без перчаток чувствую себя в целом комфортно, но посмотрю, что я буду делать вечером, потому что после моего вчерашнего вечернего променада у меня все лицо обветрилось, и поэтому сейчас я в срочном порядке буду искать крем для лица и для рук. Но, конечно, впечатление от города прекрасное. Завтра запланировано еще одно большое путешествие. Надеюсь, что все удастся, потому что я решаю, как его провести. Либо поехать на такси, это будет более дороже, либо поехать своим ходом, что будет более дешевле, но энергозатратней. Я думаю, вы узнаете это скоро. Но это должно быть одно из основных путешествий, потому что это будет монастырь, и он находится на первой строчке топ-10 по мнению TripAdvisor. Поэтому я обязана поехать туда и решить проблему с тем, что я не могу туда добраться, потому что находится за городом. Ну а вечером я, как и все обычные люди, пошла на балет. Балет длился 2,5 часа. Я, конечно, не могу сказать, что это были лучшие 2,5 часа в моей жизни, но почему бы и нет? Тем более, когда бы еще я сходила на балет. Билет стоил 200 рублей, я считаю, что за 200 рублей это вообще просто символические деньги за то, чтобы послушать прекрасную классическую музыку, посидеть в прекрасном зале. И еще очень важный билет можно купить онлайн, хотя там было написано, что его нужно распечатать. Нет, я прошла спокойно, показав билет на телефоне, все очень удобно и быстро. Вот и наступило то самое утро, когда я должна поехать в монастырь Ганина Яма, который находится за городом. И я очень ждала эту поездку, потому что, во-первых, это за город, я очень люблю ездить за город, а во-вторых, монастырь находится на первом месте в топ-10 достопримечательностей Екатеринбурга, и я уверена, что, скорее всего, это что-то, что произведет на меня эффект вау. Поэтому передо мной встал выбор, как же мне туда добраться. Первый вариант своим ходом, второй вариант на такси. На такси от своего отеля стоило достаточно дорого, порядка 550 рублей, и я не была уверена, что это та сумма, которую я готова отдать, поэтому я решила объединить эти два варианта. Я поехала на метро до ближайшей станции, от которой ближе всего ехать за город, прямой дорогой. И это станция метро Уралмаш. Одна поездка на метро для меня стоила 32 рубля. И уже от станции метро Уралмаш я вызвала такси и поехала за город до монастыря Ганина Яма. Такси мне обошлось 245 рублей. Я считаю, что это достаточно дешево, так что всем советую туда добираться именно на такси. Вот это все находится в лесу, за городом. Я сейчас видела белку. Сейчас
честно говоря, это просто восторг. Это место называется Ганина яма. И именно здесь, Удмуртский монастырь, пытались скрыть трупы всей царской семьи. Поэтому это место очень известное и знаковое. Вообще оно выглядит очень круто. Здесь тишина. Я не знаю, как объяснить. Мне очень нравится. Забыла уточнить, что при входе в музей обязательно нужно надеть что-то на голову. Вот у меня есть шарф. Нужно в храмы входить в маске, но сам настоящий, когда я зашла в храм, он был без маски. Все входят без маски. И обязательно выдают вот такую юбочку. Если что, платки тоже есть на входе. Все, вход бесплатный. Очень нравится. На обратном пути я решила поехать все-таки на автобусе. Автобус 223, он ходит по расписанию, едет он целый час, просто видите, он едет через Среднеуральск, то есть он делает огромный крюк. И стоит он всего лишь 55 рублей, зато за это время вы можете посмотреть на город Среднеуральск и Верхняя Пышма, когда их будете проезжать. И прямо сразу после монастыря можно сказать, что я пошла покорять высоты в прямом смысле этого слова, потому что я пошла на смотровую площадку, которая находится в бизнес-центре Высоцкий. Смотровая площадка находится на 52-м этаже этого бизнес-центра, и каково было мое удивление, когда мне сказали, что она находится на открытом воздухе, потому что, честно говоря, я очень замерзла, пока была в монастыре, но у меня точно не было выхода, что делать, и после этого я замерзла еще и на смотровой площадке. Там было очень ветрено, прям жутко. Я провела 1,5 часа, я замерзла так сильно, как никогда, наверное, не мерзла. Но это точно стоит того. Я хотела встретить там закат, но, как понимаете, мне это не удалось. И меня настолько впечатлили виды с этой смотровой площадки, что прямо сразу же я заказала себе столик в ресторане, который находится в этом же бизнес-центре, на следующий же вечер. И завтра я вам покажу виды на вечерний, ночной Екатеринбург. Советую вам выбирать дни для посещения этой смотровой площадки, когда есть солнышко, потому что можно увидеть абсолютно все достопримечательности, большинство, и город правда красивый, особенно на солнышке. Также можно встретить закат, потому что она работает до 22:00. Также в билет входит посещение музея, посвященного Владимиру Высоцкому. Здесь сейчас можете увидеть нарезку из этого музея. Свое следующее утро я уже прямо по привычке начала с похода в музей, и на этот раз это был Екатеринбургский музей изобразительных искусств. Он огромный, в нем есть все, начиная от чугунного кружев, заканчивая картинами, причем совсем разными, начиная от средневековья, заканчивая современным искусством, так что можно найти все на любой вкус и цвет, и советую приходить рано утром, потому что в музее нет еще никого. Я сюда пришла за 15 минут до открытия, я всегда прихожу к самому открытию музея, и сначала я думала, что вход находится вот здесь, вот выше, потому что я ходила вот так выше вокруг здания и не могла понять, где вход. То есть я нашла фотографию в интернете, как выглядит вход, но он выглядел почти так же, как и там. Я потом приложу фотографию. И, в общем, мне пришлось даже звонить, чтобы уточнить, как сюда зайти. Билет стоил 250 рублей. За 250 рублей потрачены 2,5 часа жизни. Это нормально. То есть цена абсолютно адекватная. И последняя достопримечательность в Екатеринбурге, которую мне осталось посетить из моего топ-10, это Черный тюльпан. Это мемориал уральским воинам, погибшим в Афганистане, и воинам, погибшим в Чечне. Этот мемориал находится совсем недалеко от центра, чуть дальше, чем Храм на Крови, и посетить его, я думаю, стоит всем. Ну а вечером, как я и говорила, у меня был забронирован столик в ресторане. Ресторан называется «Владибар», он находится в башне Высоцкий на 37 этаже, и он прекрасен. Там панорамные окна, прекрасный вид, и я прекрасно провела вечер. Я заказала себе чизкейк тыквенный с чаем, и это обошлось мне всего лишь 500 рублей. Я считаю, что это совсем деньги для такого прекрасного вечера. Очень советую вам бронировать столик заранее, желательно за пару дней, и по телефону, когда вы бронируете, говорить, что вы хотите столик у окна, иначе столики заняты. Подводя итог, я могу сказать, что Екатеринбург точно останется в моем сердце, потому что он
дал мне огромное количество положительных эмоций, и я посмотрела на него абсолютно с другой стороны и смогла увидеть немного другую Россию, потому что до этого чаще всего я путешествовала либо в Питер, либо в Краснодарский край, а тут я увидела другую Россию и Урал. Я советую посетить Екатеринбург каждому путешественнику хотя бы на пару дней, потому что, в принципе, даже за день можно посмотреть большинство достопримечательностей, которые указаны как минимум в списке топ-10, но оно того стоит, 100%. Давайте снова вернемся к списку достопримечательностей из топ-10. Сейчас я хочу с вами поделиться своим топ-3, который из того топ-10, который я посетила, у меня выделился свой топ-3. И самое удивительное, что мой топ-3 полностью совпадает с тем топ-3, который есть в списке. То есть это Ганина яма, это смотровая площадка бизнес-центра Высоцкий и музей Бориса Ельцина. Но я, правда, поставила бы их немного по-другому. Я бы на первое место поставила смотровую площадку, потом Ганина яма и потом музей Бориса Ельцина. Смотровая площадка — это просто отвал всего, как говорится, потому что очень красиво. Ты можешь увидеть достопримечательности этого города прямо с высоты. Особенно на солнышке, можно там встретить закат. Я рекомендую всем, даже тем, кто живет в городе Екатеринбург, просто посетить и посмотреть на красоту своего города, и это точно стоит того. Ганина яма. Почему же Ганина яма стоит у меня на втором месте? Я живу всю жизнь в мегаполисе, и очень круто побывать в местах, где тихо, где ты можешь подумать немного по-другому, потому что ты оказываешься в месте, где никто не говорит, не шумят автомобили, почти никто не ходит, и у тебя мозг начинает работать немного по-другому, мне это очень понравилось. И на третьем месте, естественно, это музей Бориса Ельцина, в котором я провела 3,5 часа, и это точно стоит того, потому что он интерактивный, современный, и большую часть информации ты узнаешь именно как-то ощущая ее. Ты можешь что-то послушать, посмотреть и пощупать. Это очень круто. Таких музеев в России уже много, но я надеюсь, что их будет становиться все больше и больше, и музей Бориса Ельцина точно заслуживает в нем внимания. На четвертом месте вы можете увидеть Дендропарк и вспомнить, что в видео почему-то вы его не видели. Но это произошло потому, что я была в Екатеринбурге зимой, и, скорее всего, зимой там я ничего не увидела, потому что именно зима, и он просто, видимо, не работает. Он находился в 3 минутах ходьбы от моего отеля, но ничего я там, к сожалению, не нашла. И очень хочу снова обратить ваше внимание, что большинство достопримечательностей находятся очень близко друг от друга, и они находятся близко в центре, они находятся прямо в центре, и в большинство из них можно купить электронные билеты, прямо находясь дома, оплатить их сразу, прийти без очереди, просто показать свой билет на телефоне и не переживать. Но есть один музей, в котором нельзя купить электронный билет, и это смотровая площадка. Смотровая площадка Высоцкий стоит 400 рублей, но почему-то купить билет нельзя на сайте, можно купить билет только войдя в Высотку. И еще хочу вам порекомендовать, в бизнес-центре Высоцкий есть на первом этаже музей сувениров. И я там купила себе свои любимые сувениры, которые я привезла из Екатеринбурга, это магнитики. Вот такой нарисованный магнитик, это дом Севастьянова, и вот это вот мой любимый магнитик, на котором изображены большинство достопримечательностей города. Мне он очень понравился. Давайте же перейдем к тратам. Я потратила всего за эту поездку 12 065 рублей. И я считаю, что это совсем маленькая сумма, но у каждого она может варьироваться, потому что кто-то ест в ресторанах каждый день, я не ела в ресторанах каждый день. Ну, сами понимаете, что у каждого будет сумма немного своя. Но давайте конкретно. Перелет. 1918 рублей. Летала я авиакомпанией Победа. Перелет у нас 2,5 часа, и все очень быстро. Я летала без багажа, и поэтому билеты у меня вышли чуть меньше, чем 1000 рублей в одну сторону. Проживание 3640. У меня было 6 ночей, и я жила в хостеле. Я не могу сказать, что это был лучший хостел, у меня было 3 человека еще в комнате со мной, но в целом, как место, где можно поспать и просто ночью посидеть, посмотреть ютубчик, пойдет нормально. Музеи 1100, это все музеи, которые были из списка достопримечательностей. Такси 748 рублей. Это за 3 поездки. 3 поездки, 2 поездки, одна из аэропорта, другая в аэропорт. И третья — это монастырь Ганина ямы. И, как понимаете, где-то приблизительно 250 рублей одна поездка, и это очень дешево. И самая последняя и самая большая потрата — это еда, сувениры, билеты на метро и прочие расходы. 4659 рублей.
Тоже сумма, по моему мнению, маленькая. Билеты на метро, кстати, стоят 32 рубля. Есть одна ветка в Екатеринбурге, она соединяет север и юг, так сказать, город, ну, почти в самом конце находится. Но планируется построить еще 2. Я не могу сказать, что я прям сильно разорилась за время этой поездки, и, по моему мнению, 12 тысяч рублей за почти неделю — это достаточно дешево. Но, опять же, все мы живем по-разному. Если бы я жила в отеле, то сумма была бы гораздо выше. Буквально 4 наверное. И тогда это бы уже ощущалось совсем по-другому. Но вот у меня будет следующее путешествие, одно из, и в следующем путешествии я снова буду жить в хостеле, потому что это дешево. И, в принципе, бывают нормальные хостелы, где... Главное выбирать все нормально. Я бронирую всегда через Booking с миллиардом отзывов, и мне становится так проще. Если вам понравилось это видео, то не забудьте, пожалуйста, поставить лайк, я смогу почувствовать немного вашу поддержку, или что вам просто было интересно. И если вы хотите, вы можете подписаться на канал, и если у вас есть какая-то конструктивная критика, то, пожалуйста, я жду вас в комментариях, обсудим. Хорошего вам дня и с наступающим Новым годом всем! Спасибо!